Сегодня в суде огласили приговор в отношении бывших сотрудников Акимата Алматы и КНБ. Их признали виновными в мошенничестве при реализации конфискованных активов экс-акима мегаполиса Виктора Храпунова. Речь идет о земельных участках и квартирах в коттеджном городке Эдельвейс. Какие тюремные сроки получили трое осужденных, расскажет Эльмира Ержанова. В Медеуском районном суде номер 2 сегодня вынесли приговор в отношении трех подсудимых. Бывшего замначальника КНБ Алматы Талгата Муханова судья приговорила к 8 годам лишения свободы. Также он лишен звания полковника комитета нацбезопасности. Экс-зам акима Алматы и вице-министра национальной экономики Ильяса Усерова приговорили к тюремному сроку в 5 лет. Аналогичное наказание получила бывшая руководитель управления финансов Айнур Худайбергенова. Все осужденные пожизненно лишены права занимать должности на госслужбе и будут отбывать срок в учреждении средней безопасности. Суд постановил жилые дома и земельные участки в коттеджном городке Эдельвейс и квартиры в доме номер 6 обратить в доход государства. Осужденные чиновники Ильяс Усеров и Айнур Худайбергенова обвинялись в том, что конфискованное в 2018 году имущество семьи Храпуновых они реализовали по заниженной стоимости, обойдя процедуру торгов. Приобрел его занимавший в то время должность замначальника КНБ Талгат Муханов. При этом государству был причинен ущерб 819 миллионов тенге. На сегодня известно, что осужденные ущерб возместили. У семьи Храпуновых в пользу государства в 2018 году были конфискованы деньги на счетах, земельные участки, парковочные места, бизнес и квартиры. 12 миллиардов тенге признаны незаконной прибылью. Тогда же экс-аким Алматы Виктора Храпунова заочно осудили на 17 лет, а его жену Лейлу на 14 лет. Напомню, у Храпуновых обвинили в создании преступной группы, мошенничестве, взяточничестве Виктора Храпунова в присвоении, растрате веренного чужого имущества и превышении служебных полномочий. По данным следствия, ущерб государству по делу Храпуновых превысил 250 миллионов долларов. Сейчас Виктор Храпунов с семьей живет за границей. Эльмира Ержанова, Азамат Кубигенов, Информбюро.